Северное сияние, Мурманская область. Северное сияние — это уникальный природный феномен, который можно увидеть только за полярным кругом. Самым близким и доступным северным регионом России является Мурманская область. Северное сияние слабо поддается прогнозированию. Поэтому увидеть его — большая удача. Самый вероятный сезон северного сияния — период с осеннего по весеннее равноденствие, то есть с сентября по март. Однако оно случается и в августе. Существуют специальные приложения, с помощью которых можно отследить вероятность его появления в конкретные даты.